Срежем стекло. Я думаю, в подробностях рассказывать, как это делать, нет смысла с помощью нехитрых инструментов, которые продаются в автомагазинах. Запускается тросик, проходит под герметик и потом потихоньку все это режется. Заднее стекло срезаем таким же способом. Приступим к демонтажу двигателя. Но так как двигатель здесь я хочу снять вместе с коробкой, вместе с коллектором, с насосом гидроусилителем и всем навесным, и коробкой соответственно, то снимать мы будем следующим образом. Я сниму ходовую, сниму переднюю балку, на которой крепятся рычаги, рейка, снимем стойки амортизатора и лыжу, на которая проходит под двигателем. И у нас останется мотор висеть на двух подушках, на правом лонжероне и на левом лонжероне. То есть мотор с коробкой, он останется у нас подвешенный. А все снизу ходовую мы разберем. Если же вам необходимо будет снимать двигатель отдельно, то вам придется снимать там гидроусилители, генераторы, компрессор кондиционера, выпускной коллектор. Так вам будет проще потом вытащить его из моторного отсека. Если же у вас стоит коробка механика, вытащить из моторного отсека у вас вообще не получится. Вам нужно будет снимать двигатель вместе с коробкой. Но это касается моторов 1.8-2 литра. Если же у вас 1,5-литровый или 1.6 мотор, что автомат, что механика, мотор можно снять как бы легко, без проблем, не снимая коробки, не снимая приводов. У вас все удастся и получится, потому что у 1,5-литрового 1.6 мотора у него здесь запас расстояния, где можно мотор отодвинуть и вытащить его вверх. 1.8 и 2 литра моторы, если механика у вас не получится снять отдельно, если стоит вариатор, то такая возможность есть. Не снимая вариатора, снять отдельно мотор с машины, но придется разбирать и насос гидроусилителя, ролики снимать, шкив коленвала снимать, шкив помпы, в общем все шкивы снимать спереди, чтобы была возможность мотор двинуть немножко в правую сторону для того, чтобы вытащить. Сейчас мы приступим к демонтажу ходовой части, стоек, ступиц, суппортов, балки, рулевой рейки и все работы, которые вот по демонтажу как бы и двигателя там или же ходовой, я всегда рекомендую продумать, что зачем это будет и соответственно понять порядок работы. И как правило очень часто бывает, начинают разбирать и по незнанию там сначала привода не открутят, потом разберут всю ходовую и оказывается, что привод нужно все-таки открутить было для удобства снимания всех этих узлов и агрегатов, а привод остается затянутый. И когда у вас снятый уже ступица, там практически вся разобрана и даже там суппорт снятый, то застопорить как бы диск очень тяжело. Поэтому лучше это сделать изначально. Их посрывать, убедиться, что привод там двигается, ступицы, и после этого начинать все остальные работы. Чем мы сейчас и займемся. Приступим к разбору ходовой части. Для этого нам потребуется сперва-наперво открутим глушитель, дабы мы будем домкратить машину гидравликой посередине, чтобы потом нам не возвращаться и выставлять там опоры для справа, слева и снимать глушитель. Я его сниму сейчас. И дальше мы будем снимать колеса, откручивать стойки, откручивать в первую очередь нужно будет, как снимем колеса, открутить привода, пока у нас все, эта конструкция будет держаться.
Ну, давайте поподробнее. Снимаю глушитель и дальше. Вот мы перебрались под автомобиль, подняли его. Здесь мы наблюдаем, у нас датчики лямбда-зонда, которые я до этого уже вытащил. Здесь мы их вытаскиваем из зажима. Вот у нас первый лямбда-зонд, здесь у нас второй лямбда-зонд. Достали их. Потом нам потребуется головка на 14 и будем откручивать глушитель от коллектора. Из практики рекомендую откручивать всегда глушитель, когда машина вот буквально еще горячая, или же вы собираетесь, знаете, что будете откручивать глушитель, прогреваете ее хорошенько, даете где-то там 2,5-3 тысячи оборотов и держите в течение там 5 минут. Прогревается коллектор очень, и потом вы при откручивании вам будет легче, так как гайки, они, скажем так, на горячую откручиваются легче. Откручиваем коллектор, от коллектора глушитель, там у нас подвижное соединение, так называемое яблоко. Я откручу и покажу, что на самом деле там прогорает. Я думаю, что будет отчетливо видно после демонтажа, что происходит с этим кольцом. Вот, открутили первый болт. Болты, они с пружинками, эти пружинки прижимают глушитель к выпускному коллектору, и тем самым яблоко постоянно подвижно, имеет возможность двигаться. То есть при том, когда там на кочках или мотор при наборе газа или при сбросе, мотор двигается, а глушитель на этом яблоке играет и не переламывается. Открутили второй болт. Вот я снял это уплотнительное кольцо, которое прогорает, то есть постоянная температура его сжигает. Дальше мы снимаем глушитель с кронштейна. Для того, чтобы нам это было сделать легче, мы будем брызгать силиконовой смазкой. Можно взять любую смазку, там ВДшку, силиконовая смазка, без разницы. Брызгаем на кончик, ну, на саму подушку, и там, где она одета, на кронштейн, и нам будет легче ее стащить. Все, здесь у меня уже снято. Сейчас я сзади буду снимать, я вам покажу. Для этого будем использовать обычную монтировку. Снимаем колесо, откручиваем колесные гайки. Здесь мы видим, что у нас суппорт, тормозной диск, гайка, которую нам нужно будет в первую очередь открутить, а потом уже делать все остальные действия. Она зашплинтованная, снимаем шплин путем загибания усиков в правильном направлении и вытаскиваем шплин. Берем 32-ю головку. Все, когда у нас гайка откручена, пробуем, шевелится ли привод. Следующее, что мы снимем, ну, давайте снимем суппорт. Используем вот эти вот разрезные ключики. Ключик на 10, откручиваем штуцер. Открутили штуцер, взяли плоскогубцы и выдергиваем сковку, которая удерживает трубку. Вот так он выглядит. И теперь мы можем вытащить трубку. Здесь у нас точно такое же крепление. Вытаскиваем и здесь скобу. Также воспользуюсь случаем и покажу, как у нас проще всего меняются колодки. Берем инструмент еще надежнее. Вот так. Ну вот у нас, допустим, шланг, он был сюда закреплен, поэтому вот так вот поднимается вверх суппорт и меняются колодки. Для демонтажа суппорта целиком потребуется открутить его от поворотного кулака. Головка на 17.
таким методом меняются диски. Продолжаем демонтаж ходовой чащи. Снимаем поворотный кулак, ступицу. То есть ступица у нас запрессована в поворотный кулак, поэтому все снимается целиком. Вот мы перебрались в подкапотное пространство. Вот у нас находится стакан амортизатора. И мы видим вот лонжерон и клипса, на которой была у нас закреплена вот этот датчик, фишка. Она была одета, я его сейчас снял, чтобы было более видно. Вот у нас выходит датчик. Сейчас у нас все демонтировано, нам легко это видеть, показать. Все, нажимаем лапку, разъединяем фишку и выталкиваем ее наружу из подкапотного пространства. Вытолкнули мы фишку, отсоединяем ее от кузова, клипсы вытаскиваем, откручиваем болтик на 12. Вытаскиваем. Все, вот мы датчик АБС сняли. Открутим стойку стабилизатора. Откручиваем гайку на рулевой тяге. Но я сниму с помощью молотка, так как мне тут сохранять особо нечего. И главное точно попадать не в наконечник, а просто вот буквально с 2 ударов выпадает у нас наконечник. Давайте ослабим болты, которые у нас держат ступицу, поворотный кулак сверху. Это 2 болта головкой на 19. Гайка у нас не поддается. Возьмем более надежный инструмент. Больше рычаг. Ослабили здесь болты, ослабим нижний болт на шаровой внизу. Там головка на 17, насколько я помню. Открутили гайку, вытащили болт. Берем монтировку и будем нажимать рычаг вниз и небольшими постуками. Вот он вышло сразу. Вытащили шаровую из поворотного кулака. Теперь, так как у нас уже здесь откручено наперед, мы просто придерживаем, вытаскиваем 2 болта. Вот мы сняли поворотный кулак. Открутим косточку, ну точнее не открутим, чтобы недолго не мучиться. Мы сделаем надпил на грани. С одной стороны провернем, сделаем надпил болгаркой, с другой стороны немножко стукнем зубилом и гайка распадется. Тем самым сохраним резьбу на косточке. Если она хорошая, может она еще пойдет в дело. И достали. Так как снизу у нас уже ничего не держится к амортизатору, нам остается открутить 3 гайки сверху и снять амортизатор. Где находится фишка разъема датчика АБС в моторном щите? Давайте посмотрим. Фишка датчика АБС правого переднего находится тоже на стакане, даже в лучшем расположении месте, чем на левом лонжероне. Вот здесь эта фишка, нажимаем на лапку, вытаскиваем фишку, разъединили, выталкиваем ее наружу.
Вот мы и сняли ходовую с правой стороны, сняли мы стойку, сняли поворотный кулак, диск, тормозной суппорт, отсоединили рулевую рейку, соединили стабилизатор. Также с правой стороны мы видим вертикальный пыльник, который у нас сейчас держится всего на 2 клипсах. Ну а сейчас мы приступим к демонтажу балки, на которой у нас останутся рычаги, останется рейка и останется стабилизатор передний. Рычаги я отдельно откручивать не буду, я покажу это позже уже на снятой балке. Для того, чтобы снять балку, нам нужно будет отсоединить шланги высокого и низкого давления, которые подходят к рейке. Шланги мы будем отсоединять непосредственно от насоса гидроусилителя. Сейчас я продемонстрирую, как это сделать. Трубки, которые у нас идут на рулевую рейку, находятся, вот у нас гидроусилитель, вот это высокого давления трубка, это трубка низкого давления. Она у нас забирает масло из бачка, загоняет его в гидроусилитель. Гидроусилитель уже под давлением подает масло на рулевую рейку. Откручивать будем вот этот штуцер, головка здесь 22, ну и резиновый патрубок там просто хомут снимем. Для того, чтобы нам было сюда удобнее подобраться, снимем расширительный бачок. Он крепится одним болтом на 12. Открутим бачок для того, чтобы можно было шевелить, потому что у нас польется масло и разлить его крайне. Вот здесь подушки двигателя. Вот эта трубка высокого давления тоже прикручена болтиком на 12. Открутили. Здесь у нас все шевелится. Ну и теперь приступим к отворачиванию штуцера. Понадобится емкость, которую мы постараемся переместить все, чтобы не разлить большое количество масла. Выводим эти патрубки. Вот у нас выбраны эти 2 патрубка. У нас это подача, это шланг высокого давления, а это уже обратка, которая возвращается с рейки. Ее, кстати, уже кто-то поменял, потому что очень часто есть такая проблемка, у ланцеров перегнивают. Но эта трубка, она состоит из нескольких участков, то есть идет резиновая, потом идет алюминиевая, потом еще раз резиновая. И на участке, где идет алюминий, он перегнивает в месте крепления на балке. Поэтому уже кто-то заменил, поставил от края до края резиновую трубку. Все, приступать будем сейчас к демонтажу подрамника, балки. Мы открутим лыжу. Сейчас я покажу одну подушку спереди. На лыже мы открутим, саму лыжу снимем и будем опускаться вниз. Откручиваем подушку, которая располагается на лыже и поддерживает двигатель с коробкой. Следующим шагом открутим лыжу. Лыжа крепится спереди на 2 болтах, под головку на 17, и задняя часть балки крепится тоже одним болтом на 17. Отвинчиваем косынку, усилитель, которая крепит балку к кузову. У нее 2 болта спереди, которые крепятся к балке на 14, и которые к кузову на 12. Дальше берем ключик на 14, рожково-накидной, и откручиваем. Здесь располагается у нас подушка двигателя задняя, она расположена на балке. Откручиваем. Тут сложно будет вам показать, но я думаю, кто
курсе, они так хоть приблизительно понимают. Подушка приблизительно такого же характера, как и спереди была. Вытаскиваем болт, который соединяет подушку с двигателем. Открутив заднюю подушку, двигатель у нас остается висеть на двух подушках, на правом и левом лонжероне. Он уже начинает двигаться, но он еще все хорошо закреплен. От балки он у нас откручен, балка осталась держаться у нас на 4 болтах. Болты расположены по краям балки, по углам. Получается здесь болт, здесь, здесь и здесь. В рычагах есть отверстия круглые, через которые очень удобно откручивать балку. То есть, когда идет удлинитель, головка на 19, вставляете в отверстие и попадаете четко на болт, который держит балку. На балке у нас располагается подушка, которую я только что рассказывал, что мы ее откручивали. Крепится она на 3 болтах головкой 14. Здесь у нас находится рейка и здесь у нас находится стабилизатор. Разберем это. Рейка прикручена 2 болтами на 17. Следующим шагом мы снимаем привода, правый и левый. Но прежде чем их снять, нужно слить масло с коробки. Иначе при снятии приводов у нас масло польется через сальники. Уровень масла в коробке чуть выше, но он обычно вот находится на уровне приводов. Поэтому сперва-наперво сливаем масло, а потом вытаскиваем привода. Масло сливается вот здесь у нас под приводом. Вот у нас пробочка. Берем ключ или головку на 24, одеваем небольшим ударом, срываем пробочку и сливаем масло. Давайте я уже сниму остаток этого пыльника. Он тоже крепится на 2 клипсах, здесь и здесь. Вот. А вот здесь у нас находится заливная пробка. Вот мы двигаемся по коробке, перемещаемся вперед, и вот у нас заливная пробка. Она тоже на 24. Пробка у нас здесь на 24. Отворачиваем, заливаем до тех пор, пока с нее не польется. Как масло полилось, значит коробка полное масло. Все, больше нам заливать не стоит. Закручиваем пробку и все. Это процедура или же замены масла. Может, кто-то не знал, где и как это сделать. Слив масла, снимаем привода. Поворачиваем привод так, чтобы у нас есть выступы на стакане. Выступ, было удобно зацепиться за него монтировкой. Провернули. Небольшой рывок, и привод у нас выходит. Так мы поступили с левым приводом, а сейчас мы также поступим с правым приводом. Также подбираем удобное место, вставляем монтировку, маленьким рывочком, вынимаем привод.